Немного ни мало, 10%, это уже вот читал. Азота превращается в твердое состояние выше плазмы. Представляете? У азота твердое состояние минус там очень, очень холодная температура. Вот. Мало того, из того, что я сказал, то есть расширение 10% в виде твердой фазы, да? Вот когда впервые Антон. сели на Луну, Антон. а впервые в мире сели Антон. сели советские, знаете, да? Антон. Так вот, и он должен был проработать определенное время. Он действительно почти что проработал. На самом деле он не проработал, он проработал несколько раз меньше, чем было решено. Почему? Потому что когда он сел на Луну, то там на ту часть Луны, которая освещалась Солнцем, а там